Ничего не предвещало беды. После капремонта головы почти прошел тыщенку. А это значит, пришло время регулировать клапана. Я в основном настраиваю их сам. Но в этот раз вариантов особо не было, так как накануне навернулся на гололеде и ушлепенился локтем так, что 3 пальца онемело. Поехал я к СТОшникам. Клапан, ЦО, холостые. Крутнул, собрал назад, попрощались. Отъехал 2 километра и прифигел. Под капотом начал проскакивать металлический стук. Звонкий, как будто по крышке. У меня такое было на 7-ке. Слетел натяжитель и цепь рвалась наружу. Точно, думаю, не позатягивал как надо. Ехать в таком случае нельзя. Цепь может проскочить и ушатать клапана. Не смешно. Вызвонил я кореша, и он буксанул меня обратно к специалистам. Какая-то вот такая, короче... Сняли крышку, фильтр. Да нет, все затянуто, ничего не люфтит, претензий нет. Собрался консилиум, замерили компрессию, все отлично. Кроме того, что на 4-й свечи практически отсутствует зазор. О чем это говорит? Отсутствие зазора на свече и стук в движке может говорить о том, что нечто инородное поселилось в цилиндре. После регулировки клапанов и во время свечи не выкручивались, гайки на месте, компрессия отличная. И тут я замечаю, что в комплекте крепления воздухана нет шайб. И где же они? Мастер говорит, что их не было. А если быть точным, то была одна. Че, блин? Я ставил этот нулевик, там было 4 шайбы. Но одна нашлась у спеца в кармане. Где еще 3? Берем магнит и ныряем в цилиндр. И, о чудо, достаем оттуда то, что ранее шайба из волося. 2 единицы. Смущает то, что 3-ю так и не нашли. Остается только догадываться, где именно она слетела. Вариантов немного. Либо в яму под машину при снятии фильтра. Это лучший вариант. Либо влипла она в голову. Или в поршенек. И там, скорее всего, ей и жить в ближайшее время. Буду прислушиваться. А бонусом за счет фирмы, как бы сгладить инцидент, мне сломали свечу. Хорошо, что одну, подумал я, и неспешно уехал домой.